Ну для тебя нет такого понятия, потому что ты ничего не читал, кроме Карамзина и того по 50 грамм. Почему я себя должен русским считать? Ты так и не ответил. Нет языка. Нет украинского языка. Украинского. Украинского. Понятно. Нет, хорошо. Есть... Нет, я нет, понял. Нет, извини. Нет, извини. Нет. Я понял твою мысль. Смотри, если это на речи, ты должен хорошо его знать и понимать. Я тебе сейчас, я тебе детский стишок на четыре строфы произнесу. Если ты мне переведешь его хотя бы на 50%, я поверю, что украинский язык – это наречие. Давай проверим. Но это можно проверить, Давай. Сейчас... Но Сила, могут... сила, бабка на кульбабку, Испытала коника, Где-то и пугач заховал Гудзика вид звоника. Я тебе по предложениям буду. Сила, бабка на кульбабку. Сила, бабка на кульбабку. Классно. Что такое бабка и что такое кульбабка на русском языке? У вас нету этих слов.